Нажми на кнопку, получишь результат. И твоя мечта осуществится. Скажите, кто из вас в своей жизни хотя бы раз не мечтал о том, чтобы такая волшебная кнопочка появилась в жизни? Для людей, которые жили в 90-е годы, роль волшебной кнопочки исполняли вот такие билеты. И многие были совершенно уверены, что эти акции действительно могут принести большую прибыль, и люди сразу же разбогатеют. И что самое удивительное, некоторым из них действительно везло. Куда ни кинь, всюду клин. На 50 тысяч уже ничего и не купить. Мучился Леня Голубков. Эх, была, не была. Прошло 2 недели. Сколько там набежало? Волновался Леня. О, ё-моё! Куплю жене сапоги. Это просто Леня. АО МММ. Это новые сапоги. А это Голубкова Рита. Как дела, Леня? Сапоги жене справил. Теперь будем на шубу ходить. И это просто Леня. АО МММ. Так, это сапоги. О, новая шуба. Рита Голубкова. Леня Голубков. Дорогая Рита, теперь я точно знаю, как мы будем распоряжаться нашими деньгами. Все деньги мы будем вкладывать в акции АО МММ. Это уже дало нам возможность купить те сапоги, шубу. В мае мы покупаем мебель, в июне автомобиль, а в июле дом. Дом в Париже? Почему нет, Леня? АО МММ. Здравствуйте, меня зовут Ирина Тихановская. И сегодня у нас будет очень интересная тема, поэтому я советую вам налить себе по чашечке чая, сесть поудобнее и смотреть и слушать все то, что здесь будет происходить. Сегодня вечер у камина со мной проведет, ну, как вас называют, герой народной рекламы, скандально известной компании МММ, Леня Голубков, легендарный Леня Голубков, а в жизни удивительный, добрый человек Владимир Пермяков. Здравствуйте. Добрый вечер. Я хочу еще, знаете, что добавить? Нашим зрителям это будет очень полезно. Мы работаем в прямом эфире, поэтому сегодня можно будет Владимиру задать все вопросы, которые вы только пожелаете. Да. А пока... Расскажу. Всё Все как не есть, да? утаю. А пока мне бы хотелось задать им вопрос, в каких военных фильмах я снимался? Да, итог этого будет подведен в конце программы, и тот, кто назовет наибольшее количество фильмов, получит кое-что с автографом нашего сегодняшнего гостя. Да. А чаю хотите? Давайте. Владимир, ну вот Леня Голубков, конечно, это очень яркая такая роль. Даже прям сказать, что вы были актером рекламы просто так, это не сказать ничего. Да. Популярность, ну, бешеная. Конечно, человеком года был в рейтинге популярности по опросам читателей. Я был человеком года. Опередил не только Аллу Борисовну с Филей, но даже Ельцина на 10 баллов, представляете? Ничего себе. А этот титул за вами сохраняется по сегодняшний день. Вас это не вот, сердит? Как вы к этому относитесь? Кстати, уже 22 года прошло, ну, с юмором, с иронией. Вот 22 года прошло, ведь некоторые актеры сыграют сегодня, а завтра уже о них забудут. Вот, а тут... Держите. Спасибо. 22 года. Это, согласитесь, целое поколение. Вот смотрите, вы были лицом как раз вот рекламной кампании фирмы МММ. А вы сами-то эти облигации, эти акции имели, они были у вас? У меня просто не было денег, чтобы их покупать. А в лидеры я вырвался после первого ролика. Вот тут просто простой обычный ролик показывали. А там я прям на мимике импровизировал, удивлялся, о, неужели мне такая халява, столько дивидендов привалила. Вот как бы герой идет, там вот волнуется, месяц работал мужик на экскаваторе, а вдруг пролечу. Жалко денег, и в то же время и не хватает зарплаты, чтобы жене новые сапожки купить.
И вот он идет, волнуется, и потом получает дивиденд, он обалдел от счастья. Такого у нас в России никогда не было, чтобы тебе давали, все время с народа брали. А с Мавроди были знакомы? Да, когда он освободился, мы в передачах с ним снимались несколько раз вместе. Потом интервью брал Александр Гаутберг, снимал фильм «Исповедь Лени Голубкова». Вот. И брал у него интервью. Я с ним полгода договаривался с его секретаршей. Он все отказывался, но потом согласился. Вот. Побеседовали. В общем, это сильная, яркая личность. С чувством юмора мужик. Да, но тем не менее ни одной акции вам не подарил. Я сейчас исправлю эту ошибку. Знаете почему? Потому что у меня есть вот такие вот акции. Скажите, похожи? Да. Ну так-то вообще, да, внешне? Да. Мне вот не удалось, я их не увидела. Портрета только Мавроди не хватает. Да? Будем считать, что он с другой стороны. Да. Значит, здесь есть выигрыш предсказаний. Ну, как хотите к этому отнеситесь, но если вы вытащите, вы узнаете, в общем-то, какой выигрыш, и либо банкротство вас ждет в наших акциях. Интересно, вы меня заинтриговали. Да? Вот этот. Так, что меня тут ждет? Банкрот! Банкрот. Жаль. Да. А вот это все то, что прошло мимо вас. Да, В принципе, все лучшее. да, я могу вам это подарить на память. Хорошо, буду вспоминать вас, вашу передачу, ваш город прекрасный. Да. Сразу обанкротился наш герой. Да, ну ничего, мне в деньгах не везет. Я играл в спортлото 12 лет. Вначале, чтобы купить машину, вот, а потом вошел во вкус, и я видел в нем соперника. И когда я угадывал меньше 3 номеров, считал себя побежденным. Когда я угадывал 3 номера, считал, что у нас ничья. А когда угадал 4 номера, считал себя победителем. 5 номеров я так ни разу не угадал. Это было 5 из 36, где-то 70-е, 80-е годы. Вот, я лет 12 лет играл. Мама мне сказала: Вовка, если тебе не дано выиграть, то ты никогда не выиграешь. И я бросил. Вот. В тот период, когда вы снимались в рекламе, каково было ваше семейное положение? Вы уже были женатым человеком? Нет, я был тогда разведенным, одиноким, несчастным мужчиной. И что, даже любимой женщины рядом не было? Ну, она появилась вскоре. Я познакомился с журналисткой РИА Новости Натальей Ремезовой. Она у меня взяла интервью, вот стала мне звонить, приглашать меня на тусовки, потом я ее. И потом мы с ней 1,5 года жили гражданским браком, потом официально расписались. Вот. Но, к сожалению, через год Наташа умерла. Царство небесное, земля пухом. Вот. Единственная женщина, можно сказать, с которой я был счастлив. Так как мы были творческие люди, она меня понимала. Вот. И вот ей я посвятил сейчас пьесу. Называется она «Рождение». Ну, мы про пьесу чуточку попозже поговорим, Да. а пока мне еще хочется вам позадавать вопросы, которые касаются как раз вашего звездного такого героя Лени Голубкова. На каждого артиста всегда сочиняют какие-то пародии. Бывают встречи со зрителями, артисты ездят, встречаются. Ну что ж там греха таить, особенно в 90-е годы в конце славилось то, что ездили везде двойники. Двойник Иванушек там, я не знаю, Да. Алла Пугачева. А у вас был свой двойник? Был. Мне ребята рассказывали, на Арбат приходил парень с Украины. По-моему, даже еще кто-то был. Говорит, ну, я спрашивал, похож? Он говорит, да, похож. У него на груди была какая-то МММ, какая-то эмблема. Вот, говорят, очень похож. Вот. Вы его Ну, так и не к увидели? сожалению, я хотел увидеть, но так и не удалось повстречаться с ним. Вот. У вас в рекламе снимались довольно-таки звездные еще персонажи на то время. Ну, например, просто Мария. Она была двойником или настоящей? Нет, настоящий. Откуда вы ее взяли? Я с ней фотографировался. Дело в том, что даже учитывая, что она была настоящей, то было много, ажиотаж был такой, это была бомба. Тем более фильм вышел, был тогда популярен с ней. Вот. А представьте себе, и говорили, что это и двойник, что это коллаж. Вот. И это при том, что она настоящая. А если бы она была не настоящая, это была бы антиреклама Мавроди. Он бы на это не пошел. Я думаю, он слишком умный, чтобы делать такие глупости. И помню, когда она уехала, были сфабрикованы интервью с ней. И вот одна женщина мне как-то где-то на съемках, что ли, из массовки пришла, говорит, вот, Владимир, я прочитал интервью Марии. Правда это или нет? Я прочитал. Ну, видно, что сразу было, что оно сфабриковано. Я там запомнил 2 вопроса и 2 ее ответа. Очень комичные.
Значит, спрашивает, Мария, почему вы согласились сниматься в рекламе АО МММ? Она говорит, я не знала, что это реклама. Представляете, женщина, которая 30 там, или 40 лет снимается в кино, она не понимала, что это реклама. Вот потом говорит, кто вам из актеров больше всех понравился? Она отвечает, все актеры были талантливы, особенно блистал Леня Голубков. Она вас запомнит. Да, нет, я думаю, она до сих пор не знает, кто такой Леня Голубков. Это сфабриковано было интервью. Кстати, НТВ планировали съездить к ней в гости в Мексику. То есть там она в рекламе к нам приезжает, к семье Голубковых, а тут Леня приехал к ней в гости с подарками. Я даже стихи выучил, посвятить хотел ей. Но, к сожалению, они не договорились с ее директором по финансам. И эта поездка не сорвалась. Я уже документы, мы оформляли все, визу. Ну, не удалось, жаль. Да. А вы знаете, мы разыскали ролик как раз там, где вот просто Мария снималась вместе с вами в рекламе. И сейчас давайте предложим нашим телезрителям его посмотреть. Давайте. Дорогие Мария и Рита, теперь я точно знаю, как я буду дальше жить. График роста благосостояния семьи Голубковых неправильный. График направления инвестиций семьи Голубковых верный. Вместо мебели я купил путевки в Америку. Съездил, посмотрел, как там живут люди. Там живут хорошо, потому что работают. Мария, я так же, как и вы, решил открыть свое дело. Выкупить свой старый экскаватор, купить ему запчасти, отремонтировать его. В феврале куплю трейлер и буду зарабатывать деньги. Как вы думаете, получится мне? Sí, todo va a salir muy bien, con mucho éxito. Хороший он парень, подумала Мария. АО МММ. Рита Голубкова в отсутствие мужа рассказывала о своем, о женском. Да и кому же еще поведать об этом, как не Марии? У кого же спросить, как не у нее? Как ты думаешь, завести нам ребенка? No te preocupes, tú vas a tener un hijo. Sí, sí. Ответила Мария. Какой ты добрый, какой ты хороший, Мария. Спасибо. Милые женщины, смотреть на вас радость. АО МММ. Вы знаете, я вот сейчас наблюдала за тем, как вы смотрели этот ролик. Мне показалось, у вас такая ностальгия. Есть такое? Есть, правильно заметили. Да, все же было время такое, знаете, тревожное, криминальное, но интересное. Романтики было много. Сейчас она вроде бы жизнь спокойнее, но тогда она была романтическая. Тем более я вот получил, пусть и роль маленькая, но из нее сделал роль достойную, которую запомнили, полюбили зрители. И все считали, что это мужик где-то вот свой. Или сосед там какой-нибудь там, или еще там родственник там какого-то там дяди, соседа там. Вот, Говорят, частенько выпить предлагали, да? Да, на улице похлопали по плечу. Ленька, братан, пошли выпьем. Я буду корешам рассказывать, что я с самим Леней Голубковым пил. Я говорю, ребята, я не Леня Голубков. Меня зовут в жизни Владимир Пермяков. Они, почему не Леня? Я говорю, ну а почему? Мол, Штирлица вот, зовут Вячеслав Тихонов. Они, так вы актер. То есть, да, вот. Действительно народный герой. Да. Народный герой. И помню, даже профессионалы оценили меня. Один режиссер говорит, прямо вот хочется крикнуть по Станиславскому, верю. Вот. А помню, пришел я на кинорынок в Измайлово, подходит ко мне мужчина один, он продюсер, видно, или режиссер. Говорит, здравствуйте, я вот Андрей из Минска, мы всей семьей смотрим вашу рекламу. Говорит, простите, вы актер? Я говорю, да, он. Такое ощущение, что это мужик с улицы. Хотя я как профессионал понимаю, что мужик так не сыграет. Когда на него наведут камеру, он либо зажмется, да, что там ни рукой, ни ногой не пошевелит, либо от страха наиграет, бог знает что и сам потом не разберется. У актеров тоже есть штампы, и где-то они себя выдадут. В произношении диалога или в пластике. А тут вот мужик и мужик, ни к чему не придерешься. У вас там, во-первых, это был сериал. Сколько там серий у вас было рекламных? 23, вот статистика считает. Ну, со мной, наверное, роликов 5-6 было. Ну, все хиты, можно говоря современным языком, все они хиты. Особенно вот это «Я не халявщик, я партнер». Вот. Это потом брат. «Куплю жене сапоги», да. И даже «Халява» есть, карточки какие-то там, телефонные, что ли, я видел. «Халява» называется. А вот, кстати, о вашей
рекламной той семье. У вас брат, у вас жена, там родственники жены какие-то к вам приезжают в гости. Да, да. А вы с ними как-нибудь вообще поддерживаете сейчас отношения или потерялись? Ну, вот с Иваном мы даже в одном спектакле вот сейчас репетировали «Дядя Ваня». Иван – это брат. Да, Там Иван. по ролику, с которым Да, вы да. на кухне периодически выпиваете и обсуждаете. Да, да, шахтер из Воркуты. Вот буквально мы 1 февраля у нас была премьера чеховской пьесы «Дядя Ваня», где я играю Телегина, а он профессора вот, в ЦИДРИ. Ну вот в основном с ним, с другими как-то... Ну вообще у нас была хорошая такая дружная семья, кроме одной актрисы. Вот. И Мария на меня произвела самое приятное впечатление. Без капризов, без понтов. Мы с ней даже фотографировались. Я на своей книге обложку с ней вот сделал. Вот. Очень хорошая женщина, приятная. Она после каждого ролика переодевалась, ну, после каждой съемки. Со всеми персонажами она снялась. Это часов где-то с 9 до 10 до часов 12 ночи. Слушайте, ну вот 23 серии. Компания, которая заказывает эту рекламу, достаточно, ну, мягко говоря, богатая. Как обходились с актерами? Ну, нам платили скромно. Вот вы, наверное, Почему? не поверите. Первые ролики я по 1000 рублей получал, не помню какой курс. Ну, это, наверное, было где-то, может быть, около $100, не больше. А потом нам 200-250 долларов платили. Потому что дело в том, что нам платила студия. А МММ платили студии. Ну, и они нам чисто символически вот. Делились все Да, да. между Ну, собой. ну я не в обиде, потому что если б я не снялся в рекламе, никто бы меня не знал. Хотя я в эпизодах снимался, в кино меня все хвалили. Вот, говорили, да, ну, у тебя яркий, киношный, неординарный, там, колоритный типаж, экстравагантное лицо. Ну, таких ролей не давали. Сейчас вообще главный критерий – это родословная. Вот для меня, например, самое трудное в кино – это получить роли. Вот. Вы знаете, вот мне сейчас дают сигнал о том, что у нас есть звонок в студию. Давайте сейчас с вами послушаем. Как телезрители хотят задать вам вопрос. Хорошо. Алло. Алло, здравствуйте. Добрый вечер. Очень приятно видеть в студии телеканала «Видное ТВ» такого человека интересного, с которым юность, можно сказать, связана. Первая реклама вообще в нашей стране серьезная. Владимир, а можно вопрос? Пожалуйста. Я, правда, достаточно молода в то время еще была, но помню эту рекламу. Вот, и помню, что вы своей жене обещали купить сапоги, по-моему, шубу. Да, По-настоящему получилось на гонорар? Или как это, на заработок от рекламы купить? Ну, Продолжение наше. На шубу я не скопил, а сапоги купил. Помню Наташи. Она приходит однажды, вот, говорит, Голубков, купи мне сапоги, ботфорты немецкие. Она вас так называла, Так Голубков, называла. да? Голубков, Голубкович, я ее голубка, я говорю, прилетай, моя голубка, вот, когда созванивался. Вот, говорит, вот длинные такие вот ботфорты немецкие, до самых трусиков, мол, купи. Я говорю, сколько они мне стоят? Она там $45. Я ей дал $50, она купила и ходила по городу, говорила, вот это мне Голубков купил, как в рекламе. Прикалывалась. Она была вообще женщина с чувством юмора. Ну, потом другой жене тоже я сапоги покупал вот на день рождения. Так что сапоги, вот это был как бы мой любимый подарок моим женам. Спасибо рекламе, да? Да, после рекламы. Вот. И хочу еще сказать, что вот если вы помните, раньше вот один ролик снимут, да, какая-нибудь компания, и крутят его, крутят, там несколько месяцев, несколько лет, он уже надоел, уже зрители не хотят его смотреть и товар этот покупать, а его все крутят. А вот Бахыт Келебаев придумал вот целый сериал роликов. И смотрели вот рекламу МММ не как рекламу, а как короткометражные фильмы. Вот. Смотри, какие истории. Да, да, и даже вот я знаю, Мавроди и Марину Сергеевну спрашивали, выйдет ли она замуж за Володю. Меня до сих пор спрашивают, ну что, Леня, купил жене сапоги? Там. Ну, вот видите, как актуально. Да, или там прикалываются, я не халявщик, я партнер. Я помню, иду, в Киеве был, там снимался на съемках по Крещатику. Мужики стоят, курят, это осень, где-то сентябрь, у перехода. Чека 3-4. Вот один увидел меня, говорит, о, смотрите, Леня Голубков идет. Я говорю, здорово, партнеры.
Он мне отвечает: мы не партнеры, мы халявщики. Вот, то есть это в обиходе, вот это вот не халявщики. Народная реклама, народный герой, вот это было попадание вот такое вот. А у нас еще звоночек. Давайте. Готовы ответить нашим телезрителям? Давайте. Добрый вечер. Добрый вечер. Да, мы готовы вас послушать. Я вот хотел вот какой вопрос задать. Смотрел ли Владимир фильм про МММ, где в главной роли Мавроди играл, по-моему, Сергей актер Серебряков, Алексей Серебряков. Да, Алексей Серебряков, да. И насколько этот фильм правдив, есть ли в нем правда? И, на ваш взгляд, все-таки Мавроди отрицательный или положительный персонаж? Ну, скорее... «Пирамида», да? Фильм «Пирамида»? «Пирамида», да. Скорее положительный герой, чем отрицательный, потому что там все правда. И МММ утопили Черномырдин с Ельциным, так как им нужны тогда были деньги на выборы в 96 году, а страна была бедная, вся в долгах, 160 миллиардов мы были должны. И вот они увидели, что Мавроди хорошо рубит. И МММ утопили, ГКО открыли. И критикуя МММ, они раскручивали ГКО. Мол, кому верить, этим проходимцам, мол, всяких там. Вот, ребята, если хотите вы быть богатыми, счастливыми, несите деньги в ГКО. Ну и народ поверил, что уж на государственном уровне их не обманут. А они там прокрутили несколько месяцев и кинули всех, объявили банкротом. Один журналист мне сказал, мол, Володя, МММ по сравнению с ГКО это детский лепет. Ну это ж, извини меня, так нагло, цинично обмануть народ. Это ж вообще ни в какие ворота. Такое даже в Африке ни в одной стране не придумают. А вот, может быть, я не совсем хорошо владею ситуацией, про которую сейчас вы говорите, но вот так чисто со стороны. Ну вот вы говорите о том, что они были молодцами. Платить-то не платили? Нет. Сами сидели на деньгах, а актеров даже вот... не, нам не платили чисто не они, вот... а студия. Они платили студии, как бы заказывали там ролики, платили студии, а студия нам, как рабочим, вот от всего дела. От них не от Мавроди это не зависело нисколько. Вот. Так что вот такие дела. Мавроди тоже в одном из интервью сказал, что одна женщина из правительства очень настойчиво допытывала меня. Говорит, как я это сделал, организовал. Говорит, я сначала не понимал, зачем мне это нужно. И только когда они ГКО открыли, вот тогда я понял. Они сначала запретили рекламу летом, постепенно делали, а 26 августа уже и закрыли МММ. Вот, без всяких на то оснований. Вот, и 17 КАМАЗов вывезли денег только из центрального офиса. Я снимался в передаче «Чек и закон». Ведущая говорит, и ни один КАМАЗ не доехал до Центрального банка. То есть деньги где-то отвезли на дачу, поделили чиновники. Ну, вот это типичная такая вот советская наша... Время такое да, время было. Такое время было, да. Как-нибудь эти обстоятельства отразились на вас? Ну, я впервые понял, как бы вот, где я снимаюсь, свою значимость. И, конечно, я был в шоке. Просто иногда вот, первые дни ходил, как вот, как будто потерял что-то дорогое свое. А не любовь народа, агрессия? Люди-то Нет, злые у меня были. Господь миловал, ко мне относились хорошо. Даже одна женщина говорит, Мавроди вот ненавидит, а вас почему-то все зрители любят. Наоборот, большинство понимало, что я актер. Некоторые прикалывались, там, хихи, ха-ха, Леня, там, вот. Ну, а большинство по-доброму вот, говорили, мол, там, можно там автограф взять. Но чаще всего фотографировались на мобильник, на селфи, как сейчас принято говорить. По-доброму, с душой. Некоторые говорили, что я вырос на вашей рекламе. Вот таких наездов не было. Были вот такие вот укольчики, такие вот словесные, вот такие вот. Ну, есть люди ехидные, такие вот злые. Обошлось без проблем. Ну, будучи творческим человеком, когда перестала существовать реклама, вы начали искать, я так понимаю, себя. Ну, как бы я уже нашел до этого, я определился. Просто я еще... Дело в том, что когда мы с Наташей официально расписались, вот, она как бы не навязывалась, он что-то такое скажет. Вот через год мне звонит, говорит, Володя, сегодня год
прошел, как мы с тобой познакомились, но ничего не изменилось. Я тебя отпускаю на 4 стороны. Я говорю: Натали, ну мы же с тобой друзья. Она: Володя, с друзьями не спят. И положила трубку. И я все же не устоял, сделал ей предложение. Мы поженились, официально расписались. Но я ей поставил условие, что она должна мне родить наследника. Время идет, ничего не меняется. Я говорю: Натали, когда, чего? Она говорит: Володя, мне сейчас некогда, я роман собираюсь писать. Вот, то есть, как и в моей пьесе, она уходила от этого вопроса. Вот, и тут у меня вот родился этот сюжет, что вот время было перестрой, когда появились и суррогатная матерь, и обнаженка, правда матка, о коммунистах там. Кто там стучал, кто спал, с кем там вот, кто воровал, ну, иногда намеками, иногда правду. Вот. И вот у меня как бы вот само время подарило мне этот сюжет. Я решил написать сюжет, что вот, там героиня не может там, по каким-то либо причинам или не хочет родить ребенка, наследника. Он находит себе любовницу, как бы суррогатную мать. Вот. Вот смотрите, вот пьеса, я с ней знакома, я ее читала. Она, насколько я понимаю, очень автобиографична, правильно? Да. Там вы полностью раскрываете свою душу, рассказываете все, не скрывая ничего. Это не страшно выставлять на суд и на обозрение всех людей все самое сокровенное? Нет, это искренность, это как-то один из моих коньков. Ну, хотя я учился на кафедре драматургии у Шатрова, мой педагог Александр Гельман мне сказал однажды: Володя, ты же пишешь не автобиографию, а литературное произведение, значит, ты должен отойти от себя. Вот. Я подумал, ну, отойти, если нужно, но недалеко. Так, чтобы за героем Владимиром Перовым узнавался актер Владимир Пермяков. Что это реальная история из жизни, не просто вымысел. Там нашло вдохновение автора, он сел, написал. Наоборот, я хотел, чтобы это была узнаваемый персонаж Перов, что это автобиографическая вещь как бы. И не жалею об этом. Вот, мне говорили, что ее нужно осовременить, что 90-е это история. Я говорю: ребята, 90-е это вот колорит самый вот нашей истории, событий, помните. Уже само время, уже драматургия была. Хотя Михаил Филиппович Шатров, прочитав пьесу, мне сказал: Володя, зачем тебе политика? У тебя есть интересная история любви. Вот расскажи ее в своей пьесе. Я говорю: Михаил Филиппович, пьеса любви, говорю, тысячи. И у нас, и за рубежом. И на одну больше, на одну меньше. Ничего не изменится. А вот пьеса, где есть любовь, религия, политика, тем более там просвечивается в диалогах героев история нашей страны, говорю, таких пьес нет. В этом и сложность пьесы, и прелесть ее. У нее уже есть судьба, у этой пьесы? Ну, да, она как бы рождается. Есть режиссеры, которые хотят поставить в Москве. Вот, и вчера мне звонил режиссер Алексей Беклемышев. Говорит: Володя, вот я тут сижу с продюсерами, они хотят купить твою пьесу. Ну, я надеюсь, мы ее поставим в Москве, может быть, осенью. И хотелось бы и в вашем городе тоже поставить ее. А у нас есть театр, и очень хороший. И местные жители его очень любят. Отлично. Я готов сыграть роль главного героя, приехать на премьеру. Да вы что? Да. Вот. Я думаю, если сейчас если Лариса Сергеевна не смотрит этот эфир, ей обязательно кто-нибудь передаст. И она выйдет с нами на связь, и мы поможем ей позвонить вам и переговорить на эту тему. Я думаю, очень интересно вообще такое я предложение. думаю, это внесет какую-то вот свежесть в ваш город, вот свежую струю какую-то вот такую вот, ну, потому что пьеса, это там просвечивается история наша, повторяю, российская, от 17-го года. Это пьеса как бы обобщение, переосмысление нашей истории, что проблема-то наша была на поверхности. Вот, там теща ему говорит: да, мол, мы совершали ошибки, коммунистская теща, бывший партийный руководитель, мол, но наша партия первая строила социализм, эти ошибки были неизбежны. На что он и отвечает: и самой большой вашей ошибкой было то, что вы отлучили народ от церкви. Началось моральное, духовное и нравственное разложение общества.
мы не построили коммунизм, потому что мы его строили без Бога. Уничтожая церкви и расстреливая священников, вы рубили сук, на котором вы сидите, даже не подозревая это. И вот демократы, которых вы ругаете, это плоды вашего воспитания. Вы им внушали, что Бога нет, есть любимая коммунистическая партия. Вы человек верующий, получается, да? Вы знаете, эта пьеса меня привела к Богу. Я понял, что без Бога действительно не только коммунизм, вообще ничего не построишь. Тогда мне немножко непонятно. Знаете, чего непонятно? Когда я готовилась к встрече с вами, штурмовала интернет везде и всюду, и вдруг я наткнулась на одну очень удивительную вещь. Что у вас есть свой проект, где вы являетесь и автором стихов, и автором музыки. Вот там, например, такой размещен клип, и, например, даже написано, «Собака». Да, «Собака», проект «Астрофизика». Да. Это действительно, это реальность? Что это все ваше? Ну, реальность. Ну, они немножко сутрировали. Все же музыку они писали. Они это кто? Ребята, просто знакомые музыканты. Мы как-то сидели, общались в кафе. И я им говорю: ребята, вот скоро, может, выйдет моя пьеса, может быть, напишите мне стихи. Это стихи, там музыку для песен. Вот. Они говорят: ну, давайте, вот как-то так. И все оно к этому шло, что нужно организовать группу. Вот. А может, давайте посмотрим? У нас есть фрагмент, давайте. между прочим. Вот, да? Ну, в общем, интересный клип, мне кажется. Мои страхи — твое хобби. Ты умеешь делать больно. Мои страхи — твое хобби. Ты умеешь делать больно. Тут собака подбегает, нападает на врага. Хулиганы лижут раны, я с веревкой в руках и в слезах. Дома я ее ласкаю и смотрю ее глаза. Ты смеешься и не знаешь, что мы собака теперь семья. Я зову ее Сеня. Я зову ее Сеня. Мои страхи — твое хобби. Ты умеешь делать больно. Мои страхи — твое хобби. Ты умеешь делать больно. Ну, вот видите, такой необычный клип. А вот я даже не могла представить, что вы можете такое создать с помощью, конечно, ребят. Ну, конечно, ребята. Ну, мы обсуждали стихи, сюжет. Вот. Но музыку, конечно, они писали, потому что я не музыкант. Ну, понятно. Вот я возвращаюсь к своему начатому тогда вопросу. Верующий человек и такой смелый клип. Мы даже там начало немножко подрезали, потому что начало было очень смелое.
Ну, понимаете, тут как бы мы ориентировались на то, что группа ребят молодых и на наше время. И, в общем-то, он как бы, ну, не вульгарный клип-то. Ну, на грани. Ну, да, на грани. Ну, Очень вот аккуратно. грани в искусстве так. Чуть перегнул, уже будет пошло. Если не догнул, это оригинально. Вот. У вас работа в клипе, вы там снимались, кстати, в такой интересной роли. Да, Это да. что за роль такая? Роль бомжа, да. бомжа или бандита, что такое. Такой, да. Вот. У Сейчас я снимаюсь в 2 сериалах. «Последний мент», там играю участкового. И молодежный сериал на СТС «Крыша мира». Там я играю себя, как меня герои похищают, вот, требуют бабло. Тебя Леню Голубкова или Владимира Пермякова? Леню Голубкова. Они не верят, что я Пермяков, они думают, что я Голубков. Но я их располагаю, мы становимся друзьями. И вот я уже сам написал 3 сюжета, ну, синопсиса, 3 синопсиса для 3 серий. Либо одну полный метр сделать, а лучше то и другое. Вот во время прям съемок я придумал. После съемок я поделился с продюсером. Он говорит, ну, напишите синопсис. И вот я написал этот синопсис, потом еще 2. Сейчас вот у меня будет 27 мая съемки. Я им перешлю и поговорим. Может быть, сделаем продолжение. А вы знаете, вот у вас же достаточно большой опыт съемок как раз в клипах. Да, я часто снимаюсь. Да, мы Вот. сегодня встречаемся с вами в канун великого праздника. Да. У вас есть потрясающая, на мой взгляд, работа в военном клипе. Вы Да, просто да. вот... Хорошая, да. Да. Мы, это «Черные бушлаты» на песню Высоцкого. Дело в том, что Александр Галберг меня решил оторвать от Лени Голубкова и вот дал мне роль солдата-освободителя. Вот я тоже дорожу этой работой. Они заключали с Никитой Высоцким, с продюсер, договор на 12 клипов. Хотели снять, когда к 70-летию. Но что-то вот мы сняли один, и дальше не пошло. То ли у них денег нет, то ли что. А вообще я очень дорожу этим клипом, этой работой. И благодарю Александра Галберга, что меня пригласил на эту роль. Вот сейчас он снимает фильм обо мне «Исповедь» Лени Голубкова. Потом еще клип «Дуня» он снимал со мной. И еще там что-то снимал. Вот. Так что... Да, ну и вот возвращаясь к началу нашей программы, вы задали вопрос нашим зрителям, тому, кто в течение... Какое время определим нашим зрителям? Ну, до конца недели, наверное, может звонить, да? Ну, да. Да. Кто назовет все фильмы с участием Владимира Пермякова, говорящих на военную тему, перед Днем Победы, это будет актуально. Получит акцию МММ с автографом. Да. Вот. Кстати, пользуясь случаем, хочется поздравить наших фронтовиков. Спасибо им за эту великую победу. Потому что если бы... Вот сейчас будет чемпионат Европы во Франции. Если бы Гитлер победил Россию, Советский Союз, он бы захватил, наверное, весь мир. Вряд ли бы кто ему смог противостоять. И вместо стадионов у нас бы были в основном концлагеря бы. Одна часть людей бы сидела в лагерях, в этих другая бы охраняла. Вот. Да. Так, вот с наилучшими Пожеланиями, да? Да, с наилучшими. Пока вы пишете, вы ни о чем в жизни не жалеете? Нет, вы знаете, все же у меня жизнь, я считаю, удалась. Потому что я сам из глубинки, из Сибири, и в кино сейчас вообще не попасть. Сейчас все снимают своих себя любимых, своих друзей, детей, родственников. Вот все же я стал известным, популярным. И благодаря, опять же, вот этому персонажу Лени Голубкова. Ну вот на последних минутах буквально у нас телезритель еще один успел набрать телефон для того, чтобы задать вам вопрос. Давайте. Алло. Здравствуйте. Добрый Здравствуйте. вечер. Добрый вечер, Владимир. Добрый вечер, Ирина. Владимир, такой вопрос. Подскажите, пожалуйста, вот вы как актер Владимир Пермяков, а вас все узнают как Леня Голубков. Вам это нравится? Ну, нельзя сказать, что нравится. Но это говорит о том, что зрители полюбили мой персонаж. Вот я уже говорил, что некоторые актеры сыграют роль там главную. Сегодня зрители посмотрели его, а завтра забыли. Понимаете? А тут 22 года уже прошло.
значит, он впал в душу зрителю. Если они его любят, помнят, ну, это о чем-то говорит. Вот. Ну, в автограф вы уже поставили, да? Да. Так, а вы знаете, что у вас в руках за коробочка? Нет. Нет? Вот вы дописываете, потом Так, сейчас после эфира у нас закончите. 27 число. 27.04.16 год. Владимир Пермяков. Сейчас, Владимир. Все подписывать или только Ну, одну? после эфира вы остальные подпишите, потому что у нас уже остается... Ага, сейчас и в скобочках напишу Леня Голубков. И в скобочке Леня Голубков. Да. Я напоминаю. Да, это моя как визитная карточка. Тому, кто назовет все военные фильмы с участием Владимира Пермякова, получит эту облигацию или, как она, акцию МММ. Акцию, да. С автографом. А вот в этой коробочке у нас традиционный для гостей нашей программы подарок. Ни за что не угадаете. Это чтобы вас, после того, как вы уйдете из нашей студии, тепло камина продолжало согревать. Держите. Спасибо. Вот как раз буду зимой в клипах сниматься. Ну, а нашим зрителям, я думаю, что будет вполне справедливо. Мы с ними сейчас попрощаемся и предоставим право посмотреть все-таки этот клип. Да. Да, на военную тему. И пусть он будет, наверное, подарком нашим ветеранам в канун Великой Победы. Он снимался в городе Бугульме, на родине Алсу, в условиях, в общем-то, жестких, я бы сказал. Весной там еще был, в апреле месяце, но там еще холодно было. Еще снег лежал, зрители увидели, там местами еще прохладно. 5 градусов всего было. А я в одной гимнастерке. Там медсестра меня мокрого носила по окопам. Вот. И после этого Александр Галдберг, режиссер, меня зауважал и говорит: Володя, вы живая легенда, давайте я вас снимем фильм. И вот мы снимали фильм, еще не закончили, «Исповедь» Лени Голубкова. Ну что, вам большое спасибо за то, что нашли время, приехали в наш замечательный город, в наш замечательный район. Ну а нашим телезрителям приятного просмотра. Вам тоже спасибо. Я надеюсь, следующая встреча наша состоится в вашем городе. Уже в театре, на премьере моего спектакля, пьесы «Рождение», где я буду либо как зритель, как гость, автор, либо как, может быть, еще и участник, исполнитель роли Владимира Перова, прототипом которого я и являюсь. Спасибо. Всего доброго вам. До свидания. За нашей спиною остались падения, закаты, ну хоть бы ничтожный, ну хоть бы невидимый взлет. Мне хочется верить, что черные наши бушлаты дадут мне возможность сегодня увидеть восход. Сегодня на людях сказали: умрите геройски. Попробуем, ладно, увидим, какой оборот. Я только подумал, чужие курят папироски. Тут кто как умеет, мне важно увидеть
восход, особая рота, особый подсчет для сапера. Не прыгайте с финкой на спину мою, из ветвей напрасно стараться. Я и с перерезанным горлом сегодня увижу восход. До развязки своей прошли по тылам мы, держась, чтоб не резать их сонных. И вдруг я заметил, когда прокусили врага еще не смышленый, зеленый, но чуткий подсолнух уже повернулся верхушкой своей на восход за нашей спиною. В 6:30 остались, я знаю, не только падения, закаты, но взлет и восход. Два провода голых, зубами скрипя, зачищаю. Восхода не видел, но понял, вот-вот и взойдет. Уходит обратно на нас поредевшая рота. Что было не важно, а важен лишь взорванный форт. Мне хочется верить, что грубая наша работа вам дарит возможность беспошлинно видеть восход.